день, ребят. Как и обещали, сегодня мы на заводе Ханкай. Вот, заходим внутрь, идем дальше. О, пошли. Это старый цикад. Хотел показать, как все собирается, как тут находится. Вот, смотрите, здесь все комплектующие. Вот, здесь уже готовая продукция частично. Вот, здесь также комплектующие и ванны для тестирования. А сейчас покажу вам новинку. Это эксклюзив. Ханкай запускает серию мотор 25 лошадиных сил. Пошли смотреть. Ребята, сейчас хотели показать оборудование, как на самом деле рождается мотор. Посмотрите, какие здесь автоматизированные линии цепочки сделаны. В данном моменте здесь происходит подготовка редукторов. Психологические отверстия, первичная обработка. Здесь блоки двигателя, фрезеровка. Ну и до бесконечности можно рассказывать, просто посмотрите. Вот это новое оборудование. И, кстати, работают тоже девушки. Качество деталей, я думаю, вы сами все видите. Кто говорит, что там Ханкай, бюджетный мотор, ребята, это все неправда. Дальше заходим, здесь сразу же сборочная линия. И склад готовой продукции.
Данные моторы скоро отправятся к нам. Друзья, сейчас мы зашли еще в один цех сборки. Хотел бы тоже показать. Люблю я, когда работают женщины. Посмотрите, как они это делают. Ну, идем дальше еще. В данном цеху собирается нога и нижняя часть редуктора подготавливается уже к сборке двигателя. Несколько этапов. Ну, прям сними, чтобы видно было. У нас все по-живому, все в реальном времени. Идем дальше.